Яка справжня мета Росії? Чому вони прийшли на нашу територію і займаються геноцидом українського народу? Дивимося відео, але дуже сильно не шокуйтеся. мы не можем приходить к людям и говорить им, что мы за вас, за... Вы остаетесь украинцами. Мы должны рерусифицировать эту территорию. Это должна быть наша цель. Может быть, мы сразу это не сделаем. Но денацификация это рерусификация. Да, сейчас на Украине, на той территории, которую контролирует киевский режим, нам не дадут это сделать. Ни при каких подписанных договорах. Но нам Бог дает шанс. Шанс кровавый, шанс тяжелый. Называется он специальная военная операция. Туда, куда приходят русские войска, украинство прекращает там существовать. Если там есть украинская нация, то она есть только в лице ждунов и диверсантов, которые взрывают наших полицейских. Больше там украинской нации нет. И так будет и в других освобожденных регионах. Те, кто не хочет к существование украинской нации, они погибнут или уедут. А те, кто останутся, это тот пластический материал, тот генетический наш материал, с которым мы будем работать. История показывает, что украинство обратимо. Я лично людей деукраинизировал. Самый младший участник отряда в Славянске Андрей Савельев, автор книги «Война в 16 годах в диверсант», это мой воспитанник, киевлянин. Я ему давал правильные книги. Он перестал быть украинским школьником и стал русским солдатом. Приходим на бывшую Украину и занимаемся деукраинизацией и русификацией. Я неделю пытался выяснить ситуацию с Ливановым которого обвинили в педофилии. Он задержан за то, что сожительствовал со своей 17-летней девушкой. И типа он ее насильно удерживал. Ну как он мог ее насильно удерживать, 17-летнюю девушку? Так. так вот, панове, это и есть правильная, фундаментальная мета россиян на территории Украины. Можно прикрываться абсолютно разными моментами. НАТО, НАДРА, все, что ни завгодно. И это для себя нужно четко усвідомити. Четко. И когда вы это усвідомите, все стає на свої місця. Целую, люблю. Подписывайтесь и, и берегите себя.